Так, всем привет. По поводу мышки Lamzo Atlantis. У кого проблемы с скрипом правой кнопкой мыши, нашел такое вот решение. Скрипит, это значит вот эта вот планка. Вот, сейчас покажу вам. Вот это. Получается, она трется об нашу непосредственно клавишу ПКМ вот этим вот местом. То есть мы ее вот так вот поставили, и она, получается, свободным ходом трется об вот этот вот пластик. Решение проблемы такой, что мы подпиливаем вот эту вот сторону любым, в принципе, напильником. Я использовал вот такую вот хирь, я не помню, как она называется, для ногтей, короче. Вот, подпилял немножечко вот с этой стороны. И больше, вот даже видно, где было подпил. Вот. Вот он, да. Но, скорее всего, это лишит вас гарантии, потому что любые вмешательства в товар лишает гарантии, если они это заметят в сервисном центре. Если нет, то нормально.